Всем привет, с вами Марк Андреевич, и сегодня я бы хотел рассказать о своем неизлечимом недуге, хотя я бы это просто назвал особенностью. Так вот, это световой рефлекс чихания. Я не буду в данном видео углубляться, как он устроен, из-за чего он возник у меня или у некоторых людей. Я больше расскажу, как он проявляется, есть ли какие-то минусы, какие-то плюсы. Так вот, насчет теории скажу только то, что эта особенность людей вызвана изменением во второй хромосоме, чаще передается по наследству, хотя в моем случае это не так. А, теория такова, что раньше люди жили в пещерах, и чихать было опасно, потому что заболевание могло распространиться на других обитателей пещеры, и чтобы чихнуть, люди выходили на улицу. Там было ярко, и они чихали. Но такая теория не очень вписывается в общую теорию эволюции, потому что такой рефлекс не у всех людей, далеко не у всех. Я читал разную информацию, где-то сказано вообще, что у каждого 4-го, где-то, что у каждого 28-го. Не знаю, я не встречал таких людей, поэтому мне тяжело оценить. Возможно, информация разная, потому что этот рефлекс по-разному проявляется. У кого-то он сильнее, у кого-то он слабее. Ну, не знаю, может быть. Так вот, перейдем к основной части видео. Я расскажу, как на мне это проявляется. Так вот, где-то лет, наверное, в 13 я стал замечать, что чихаю чаще, когда нахожусь на улице или просто в ярком помещении, но значению этому не придавал. Ну, это так было, и на улице, и в школе на уроках я чихал. Вот, например, перед выпускным, ну, вот 11 класс у нас был, или последний звонок. Вот, перед этим мы должны были написать, чем нам каждый человек запомнился, и про меня писали, что я громко чихаю на уроках. Ну, это действительно так. Получается, потом был универ, я там учился, также я чихал на парах иногда, и некоторые люди этого пугались, потому что это было очень громко, резко, неожиданно. Но как бы для меня в этом ничего плохого не было, но удержаться как бы в принципе невозможно. Не знаю, когда вы чихаете, можете как-то сдержаться или нет. Я пытался закрывать нос, чтобы не чихнуть, но это не помогало. Так вот, и сейчас я чихаю, но это не так, что вот я сижу, например, тут лампа светит, и я обязательно чихну. Это не так. Это проявляется немного по-другому. Например, я встал, утром выхожу на улицу, и если там светло, то вероятность где-то 95%, что я чихну. И возможно, что чихну вскоре второй раз, но это не всегда, примерно 50/50. Допустим, откуда-то я вышел, где было не так светло, на улице светит солнце, я вновь чихну. Подойду я к окну, и если там опять же ярко, чихну. Как еще это может проявляться? Например, я в какой-то не столь яркой комнате нахожусь, оттуда вышел, зашел в более яркую комнату, опять же, высока вероятность, что я чихну. Ну, вот так вот я живу, не могу сказать, что много минусов есть, но один значительный есть. Однажды я держал кружку с водой, в этот момент чихнул, и понятно, что разлил. Хорошо, что не какой-то горячий чай был или что-то подобное. Вот. Где еще это может проявляться в негативном ключе, если, например, человек хирург и какая-нибудь лампа ярко светит, а ему нужно делать аккуратно что-то, или стоматолог, или что-то вот такое. Ну, по крайней мере,
у меня больше минусов не было. Если какие-то плюсы, возможно, что для кого-то, для некоторых людей это плюс, что они таким образом могут привлечь к себе внимание. Но для меня это не так. Ну, в принципе, это все, что я хотел вам сказать. Вот такая у меня особенность есть. Никаких особых негативных эффектов от нее нет. Ну, в принципе, это все. Всем спасибо за просмотр. Всем пока. Всего хорошего. Не болейте.